Всем привет, с вами я, Кристина Котра и Настя Зигзаг. Да, и сегодня мы хотим сделать DIY на тему того, как сделать скижик. Да, мы взяли и мы взяли пилочку обычную и начали, как бы она у нас была гладкая, мы начали вот так вот тереть, а потом и еще начали вот так вот как бы ножницами делать разрез. Да, и пленку. Вот, там была, кстати, пленочка такая коричневая. Вот, видите, что я поставила. И сзади я чуть самую малость, как сказать, переусердствовала и сделала такие надрезы, просто посмотрите. Так что это я случайно ножницы так сделала. Я решила, что перед у нас будет зеленый, а сзади у нас будет розовый. Мы делаем на тему макарончики, вырезов разных. Буковки. Во-первых, не буковки, это просто эти. Ну да, это буковки. Я думала пуговки. Подожди, буковки сказала. Сейчас сейчас мы чуть-чуть нальем клея и размажем. Нет, его не надо наливать, его надо кисточку, да, макать? Ну, капельку. Надо на обложку. То есть не на обложку, а на... Сейчас мы сначала сюда. Сейчас мы намажем это все клеем, а потом к вам вернемся. А теперь мы уже намазали и клеим. Клеим. Кстати, тут у нас все вклею. Это нам придется что? Сейчас я принесу салфеточку. Так, сейчас мы чуть вытрем, а то у нас чуть-чуть клея. Настя, намазали. Остается только вот немножко подождать, когда все это присохнет. И тогда можно уже его оформить как-то. Да. Но мы начнем сейчас. Да. Вот, мы делали вырезки. Подожди, для разные. начала мы должны посмотреть, как это все будет смотреться. То есть просто приложить и посмотреть, как Да, всё сейчас мы расположить. все сделаем и вам покажем, что у нас получилось. Вот, сейчас мы сделали рамочку, чтобы было красивее. И сейчас мы уже примерно знаем, как мы будем располагать. Вот сюда вот такую этикеточку, вот так дерево будет за вот этой. Ну, я не хочу, чтобы в рамке, или в рамке пусть будет. Нет, пусть за рамкой будет. Не в рамке. Может, в рамке? Нет, это не очень. Да, вот так вот. Вот так, ну и Настя тоже берет и делает. Ну, как бы нам надо чуть-чуть макарунцев взять красивых, потому что там не надо прям уж, чтобы... Зеленые не должны быть здесь. Особо. Здесь, наоборот, должны быть вот эти вот, которые противоположные цвета. Вот, все, в принципе, я сделала мой этот. Сейчас мы это все приклеим и вам покажем результат. Вот наша конструкция века. Это, ну, короче, Настя, вообще мы держали вот так. Потом поняли то, что мы можем... Настя, не скрипи стулом, вот так вот. Потом мы поняли, что может что-то положить, чтобы как бы это приклеилось и не отходило. Но у меня не получается так. Ладно, давайте. С этой стороной мы уже, наверное, смотри. закончили. Как, Настя? И так сойдет. Мы сейчас вам покажем, что у нас получилось. Вот. Если вы хотите посмотреть, как мы оформили вторую сторону, поставьте лайк, подпишитесь на канал и напишите это обязательно в комментариях. Вот, с вами была я, Кристина Котра и Настя Зигзаг. Настя Зигзаг. Всем пока-пока! Пока.